Сидеть, лапа, сидеть. Хвост во все стороны. Довольно, поняла, что гулять будешь. Чайна, поехали. Все, Господи. я залезла и сидит. Сидит. А, смотри, уточки тут. А кто там, лебедь? А, вон он там лебедь. Почему он один? Серый, еще молодой. Я ничего не слышу. Среди уток. Как гадкий утенок. Один, как из Нет, вон сказки. те маленькие гадкие утенки, их куча. Понятно, просто как в сказке он один. Ген, давай обойдем пешком. Ген. Давай пока объедем, потом обойдем. Обходить, чувствую, долго будем. Тем более с чайным. А здесь, наверное, нет такого берега, где утки сидят. Ой, я там маленького гадкого утенка видел, он так головой прыгал, чтобы плыть. Как нет, вон, Один. глянем, кушали. Ага. Ну, можно здесь остановиться было. Вот тут как раз чайно поскачет. Вот тут там уже копыта. Да, и тут, в принципе, капутики. Всем привет, ребята! Сегодня я приехала на речку, и не один, с мамой и папой, и с моей собакой Чайной. Вон она гуляет. Ко мне Соня наступила. Вот так. Ищи мышку, ищи. Ищи. Она так за ящерицами охотилась. Ищи. Так же прыгала, как конь. Ищи. Крепкий кофе нашел. Мгм. О, Костер бы распалить. Спичку не взяли? Взяли, сейчас как загорится тут все. Это зеленая трава, тебе нужна желтая. Сухая. Ищи сухую. Листья. Сухая желтая трава. Тоненькие веточки, вообще тоненькие. Нужно большую кучку насобирать. а что я один все собираю? Давай 2 костра делать. У Чайны. Что Чайне делать? Кучку веток понапускала, подожгла зубами. Нет, не возьмется. Чайна, бери трубку. На, дуй. Это не подходит, это. Сейчас мы пока. О, и сухие листики рядышком. Тут сухих листьев. Вот сухой травы тут я бы не сказала. Не обязательно так. Ты сначала накидай травки, а сверху уже положи палочки. Не обязательно из палочек строить, а потом под низ пихать листья. Наоборот, сделай кучку из травы и листьев, Вадим. А на нее положи палочки. Я хотела по-своему сделать. И другая. Ну так, посильнее. Давай, собирай. Посмотрим, как папин горит.
листьев мало. Сын, этих листьев мало. Тоненькие сухие палочки. Нет, сын, не обязательно пирамидиком складывать. Можно Сверху просто. набросать, лишь бы много маленьких было. Чем большие надо поразламывать. Угу. Да, смотри, я большие. У меня Чайно, палочки внутри чайно. пустые. Да, их не просто надо поразламывать, сын, смотри, а на щепочки, глянь. Вот на такие вот. Вот они хорошо горят. Как в мультике про Икинга сгореть будет. Угу. Что такое большая? Жалко, с собой нет ничего, что можно пожарить на костре и перекусить, да? Зай! Где она горит? Еще не совсем. Подкинь. Прям всю её Большую кидай. ложи. Всю её Не ложи. ломай Не её. ломай. Теперь всю? Да, Всю ложи. Хорошо. вот так. Теперь вот эту ломай. Эту? Да, быстрее, быстрее, видишь, да. Какая дубина, да? Наступить надо на нее. Не можешь? Давай я. Вот так. Во, Вот, молодец. всё. И достаточно ложи. Ложи ее так. Вот. Одну ложи, потом вторую. Ай. Поаккуратнее ложи на костер, чтобы он не разбрасывал. В центр костра старайся все складывать. Во. Гори, гори, гори! Еще давай. Все получалось. Таких же найди, вот тут, вот дальше. Вот это, да. В центр прям кидай. Во. Посерединке ее ломай на 3 большие палки. Ломай ее. Три большие? Да. Хорошо. Не надо ее на щепочке Нет, ломай, не просто щепочки, на на 3 части. большие палки ломай. Во. Напополам эту большую сломаешь. Эту? Ну, вот эту, и ту, и ту. Все, Только кидай, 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 молодец. В центр кидай костра. Чайна, не гори. Чайна, главное, ты не загори. Все? Молодец. Стань возле него, мама тебя сфоткает. Рукой на костер покажи. Угу. Сфоткала? Да. Все, классно. Вот он твой первый костер. Наконец-то. Не, вместе собери их. Во, вот теперь поднеси. Теперь махать туда-сюда. им. Факир. Быстро сгорели, да? Еще подожжем. Или эти Мгм. Нет. семена их. Буду палки жарить. О! Я хочу горящую палку. Спички, спички! Костер горит. Не подступай, пока я не приду. Хватит уже, наверное. Нет, Да, горящую уже палку. Да, уже пора ехать. И удочкой ловить рыбу. Это ж не удочка. А что, тут нитки провязали, все. Жабаков только ловить на такую удочку можно. Что-то не ловится. Все. А, глянь, что я нашел. Посмотри, Вадим, лебеди, он родитель у того малыша Ага. серого. Кидать? Туда, Кидай. в речку. А посмотри, у тебя руки теперь черные. Кидай. Короче, в речку. Да просто положи ее где-нибудь. Положи, ты сейчас весь будешь черный, Вадим. Пойдем. Руки он вытирай, пошли. Чайну загоняем. Практически. Чайна, домой. Чайна. Так, обтирается. Чайна, домой. Вот так. Вот, умница. Схлопьей, не Хвост не хвост прищеми. и пальцы себе. Давай. Захлопывай. Все.
Поехали. Ребята, наше видео заканчивается. Всем пока.